информация для граждан должна быть доведена. У нас правовое государство, которое и задекларировано в Конституции, права и свободы граждан являются самым главным приоритетом. Понимаете? Вот он свободно может передвигаться по территории Украины, потому что он на законных основаниях здесь находится. Если у вас есть данные, которые говорят... Можно я договорю? Секундочку. Если у вас есть конкретные фактические данные, что данное транспортное средство находится на территории Украины незаконно, пожалуйста, делайте процессуальные действия. Он не должен доказывать, что он законно находится. У нас существует презумпция невиновности. Поэтому, если у вас есть конкретные данные, пожалуйста, предъявите их водителю. Если нету, то он не должен ждать, что придет таможня и так далее. Участвуя в каких-то действиях, которые не обоснованы, абсолютно ничем не обоснованы и незаконны. Давайте так. Хорошо, давайте вы протокол задержания составите, потому что человек Уже не хочет. Уже пишу. Давайте, пожалуйста. Уже Нет, это не протокол задержания, это рапорт. Ну, начинается, начинается все с рапорта. Нет, <соц> <как соц>. начинается с протокола задержания. Рапорт вы пишите потом. Это что значит, человек должен вас ждать. Что значит, мне так хочется, товарищ старший лейтенант? Это, это вам так хочется. Что это за что так разговор? Я, Я так решил, так так мне так хочется. Что Есть порядок. Задерживается, порядок. Задерживается да. человек а по протоколу Какой задержания. Какой порядок? Протокол задержания. Протокол задержания на основании. на основании того, что вы подозреваете, что транспортное средство находится незаконно, и мы ждем представителя таможни, это выяснить. Правильно? Мы Пожалуйста, составьте протокол. Вот мы составляем соответствующий. Нет, вы, вы пишете сейчас э, какой-то рапорт Хорошо. у вас. Здесь. Хорошо. Давай я выйду. Не надо, не надо, не надо, не надо. Давай, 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 давай вперед и поехал. Поехал, поехал, поехал. Давай, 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 давай. А куда вы собрались? Мы уезжаем. Вы протокол не составляете? Я задержан а? Я задержан Куда вы собрались ехать? Мы? Я задержан Дальше, нам вы надо ехать дальше. Да? Собра... А? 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 ехать дальше Я у вас задал Мы просто хотим ехать дальше, у нас а? дела а? есть а на да. да, Да, по своим делам ехать По своим делам ехать а То есть то, что я вам объясняю, вы не, мне не слушаете. Вы же не составляете протокол задержания Я задержан. задержан, протокол есть на меня задержан. Он задержан Товарищ старший Почему лейтенант, не я он Просто, задержан. Нормально. У меня вы на меня составили протокол. Подождите. Вот так вот. Блокируют автомобиль. Абсолютно незаконно. Здесь всяких предоставление документов и составления каких-либо материалов. Просто так встали и задерживают. Вызови сюда, Кобра вызываем. Конечно. Вызываем. Беркута, Беркута, Бобики, давайте, давайте вызывайте. Бобик Забеспечивать правоохранную деятельность, чтобы Давайте, давайте, давайте. Чтобы не было провокации с вашей стороны, Конечно. пусть приедут. Алло, пожалуйста, здоровье. Нет, мы можем так же расстрелять. Выберите, пожалуйста, на помощь. А, Наряд Беркута. Наряд Беркута вызывают. Кто там едет? Андрюха. Андрюха. Андрюх, люди не представляются, слышишь? Люди не представляются, это вранье. Не было вообще просьбы представиться. на помощь, пожалуйста. Это вранье. На помощь. На помощь вам нужна? Вам помощь нужна? Давайте я вам окажу помощь задержания. Я прошу, чтобы все было законно, не больше. Так Составьте я же, протокол я сказал, задержания. Составляется. Пожалуйста, вы него не составляете. Кем составляется? составляется. Вами. Кем? Каким? Это вы составляете протокол. Конечно. Покажите, как вы составляете. Вам вы будете здесь. Сейчас, я, будете я составляю. Составляю. Сейчас будете составлять. Меня Идите составлять. Так пойдите сядьте и еще составляйте. Будьте так добры. Положите мобильный телефон. Будьте так добры. Запрещено на службе общаться по мобильному телефону. 111 приказ. Будьте так добры. Сядьте и составляйте. Будьте так добры. Шо, Сядьте и составляйте, старший Слушайте, лейтенант. Стрелять стрелять сам, и не пожалуйста. По стрельну, вот и, пожалуйста, головной борт два пальца от бровей, Я как того вот по уставу положено, а Я не на затылке. Шо? Уважаемый. Я уважаемый. Вы хоть в армии были, начнем с этого, Мы не за два А 2, вас это как касается? Да вот так вот Как это вас касается, два пальца, а, товарищ старший лейтенант? Я требую протокола задержания. Человек хочет уехать. Требуйте, вы его задерживаете? Требуйте. На каком основании вы его требуйте. задерживаете? Требуйте. На каком основании вы задерживаете этого человека, требуйте. водителя? Требуйте. Требуйте. На каком основании вы задерживаете водителя? Удачи. Я спрашиваю? Удачи. Старший лейтенант, вы можете представиться, пожалуйста. Назовите, представьтесь, придите свое служебное удостоверение. Будьте так добры. Старший лейтенант, будьте добры. Мне. Я ушел к вам обращался. Я участник дорожного движения. Встаньте, ну, пожалуйста, если вы участник дорожного Пожа... движения, садитесь в прожие части. А вы представитель ГАИ? Да. Пожалуйста, представьтесь, предъявите служебное удостоверение. Садитесь в прожие части. Кто, вы кто, кто требует от меня? Движения. Кто это от меня вы нарушаете требует? Право дорожного кто вы движения. такой, чтобы это квалифицировать? Ага. Представьтесь, пожалуйста, для начала. Красавчик. Доброго дня. Виказ... Припиніть правопорушення, будь ласка. Ви пишіть, щоб ми вміти. Щоб ви не вміли. Андрюха, узнаєш? Хто заявіть? Я не хочу, щоб мене знімали. Алло. Чому ви знімаєте? А чому ви знімаєте? А я знімаю, тому що ви працівник міліції, а я громадянин України. Я забороняю себе знімати. Представте, хай представляється, будемо писати на нього колективну заяву. Хто Хто Всі дзвоніли. От сюди, от чоловік. Давай, вы давай. Думаете, куда вы идете? Куда? Я по бежикуду не Давай, давай, ревну кермо есть. Ей, посмотри, взял уперся. Не в меня. ту сторону, не в ту сторону руля. Влево, влево. Все, вот все, так, давай. все, давай потихоньку. Еще, еще левее, еще левее.

Інспектор. Ви хворий інспектор? Що з вами робиться? <звали> Ви хворий? Ані <звали> <дитин, звали> протокол не пишуть. Не пишуть no. протокол. Ні оцени ні о чому. що вони а не мають закон. права на машину. У них навіть за інструкція не приміщають гроші, закону України. не хочу. Чому я повинен відходити <зві> на два метри? Яка це законна? Який закон командує 2 метри?

Почему вы тут стали? Эспект? Видите, вас игнорируют. Никто не хочет выполнять ваши злочинные наказы. Да. И прохание там. же ничего страшного Тогда -то вы наконец-то поймете что надо к народу по-людски, а не так как вы обращаетесь. Алло. нарушение на нарушение на Алло. не нарушение на нарушение на нарушение на нарушение право отказаться, да? нарушение

Охрана! Встает охрана! Вот, приехали защищать. Защищнички. Мусора, мусора, Кобры. Кобра теперь уже с охраной ходит. Давай, проезжай. Проезжай, проезжай. Проезжай, проезжай. проезжай, проезжай. проезжай. Смотри, Смотри, ну куда ты бежишь? Под, Под, Под колесами, да, колес. Колес. Давай, давай, ты давай, ты давай, ты давай, давай, давай. не давай.

А не служба! Это банда, банда, блядь, Банда! Банду Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!

Agora, é fico, tipo, o